Итак, друзья, это Глеб, это R6, если не ошибаюсь, 8-го года выпуска. Суть не в этом. Короче, поступил он сюда в связи с тем, что у него очень большой стук двигателя. Он ехал и резко пропало все. Короче говоря, это, кстати, канал Globus Moto, это Глеб. Я, соответственно, Патрик, как вы уже наверняка в курсе, много роликов кто смотрел. И сейчас я вам покажу, каким образом вычислить, все ли нормально с шатунами, то есть не разбирая двигатель. То есть буквально вот так вот мы разбираем двигатель для того, чтобы вытащить свечи. И сейчас просто покажу элементарный способ, как продиагностировать, насколько хорошо чувствуют себя шатуны. Смотрим. Давай, Глеб, снимай. Давай. Итак, мы берем, дай на секунду, мы берем, на любом абсолютно моторе это можно сделать, просто как пример это R6. Мы разбираем, получается, доступ к гайке коленвала с любой стороны, но как бы здесь как бы метки находятся с правой стороны, как обычно. И вставляем туда просто отвертку. Давай там, может быть, цвет поставим. Где-нибудь свет взять. Возьми я туда смотрю. Вот так вот сейчас поставим вам сюда свет, чтобы было более... О, вот так вот, вот. Держи теперь. Мы смотрите, что мы делаем. Мы берем, вставляем отвертку, любую абсолютно. У меня в данный момент Шон Свей. Желательно, конечно, отвертку брать не прямую, а шлицевую, вот такую крестовую, чтобы не поцарапать шлицами прямыми, как он называется, свечное отверстие вместе с резьбой. Вот, смотрите, мы вставляем, придерживай, Глеб, потихонечку. Вот мы сейчас, получается, у нас она ушла вниз. Ищем, убери, пожалуйста, руку, а то не видно. Ищем верхнюю мертвую точку. Вот у нас получается поршень ушел вниз. Вот он, получается, верхняя мертвая точка сейчас будет. Оп, мы дошли до верхней мертвой точки и немного прокручиваем вниз, чтобы коленвал, вот, чтобы коленвал ушел вниз и потянул за собой поршень. Теперь, смотрите, нажимаем вот сюда вот, и не должно быть никакого люфта. Вот смотрите, внимательно слушаем. Слышали? Он у меня ушел вниз. Для пущей вероятности давайте возьмем вот этот вот цилиндр. Сделаем с ним то же самое. Поднимаем также вверх. Вот он пошел вниз. И нажимаем то же самое. Звука никакого не должно быть, никакого люфта. Вот. Ничего не происходит. Покажу на примере этого же. Еще раз. Надо, чтобы резинку не потерять, на порванную. Она к этому присоединена. Да, да. Дальше смотрим. Вот опять отвертка пошла вверх. Верхняя мертвая точка ВМТ, так называемая, и опускается вниз. Кручу также по часовой стрелке. Еще раз слушаем внимательно. Слышали? Я надеюсь, слышали. Вот это вот уже износ шатуна. Это плохо. Это разбор двигателя. И замена вкладышей с расточкой. Вот опять пошел вверх и пошел чуть вниз. Ну, слушаем здесь. Ну, тут ничего не происходит. То есть я давлю рукой, ничего не происходит. Сильного давления создавать не обязательно. Просто немножко, чтобы поршень подвинулся на кольцах. Здесь смотрим. Оп, пошла чуть вниз, видим, да? И нажимаем, то же самое делаем здесь. Если отсюда подлезу, конечно, вот отсюда. Слушаем. Нет, это молоток. Здесь все нормально. Показываю еще раз там, где есть звук, для того, чтобы вы точно уже уяснили и поняли. Вот так вот. Оп. Пошел он вниз. Глеб, чуть поближе поставь, чтобы было слышно звук. Вот так вот, да. Слушайте внимательно. Не услышите. Сейчас я еще раз проверну, потому что он уже ушел. Ушел вниз. Слушаем. Блять. Нету. Странно. Я отремонтировался уже, что ли? Сам себя Тихо. И пошел вниз. Нету. Глеб, что-то все плохо. Все отремонтировалось, походу. Сейчас я немножко его... Мне кажется, просто момент. Нагружу его, нет.
нету. Короче говоря, он, видимо, встал, теперь прилипнул к фазе, получается, нижней. И поэтому сейчас пока не цикатит. Короче, как-то так. Я думаю, что там первых 2 раз достаточно, чтобы слышно было. Ну да. Короче говоря, теперь надо будет поршень, чтобы обратно, в обратную сторону стал. Мы уже его затолкали сюда, получается. Он прилип теперь к масляной пленке нижнего шейки распредвала. Вот примерно как-то так. Короче, все уяснили, все поняли, да? Примерно как-то так можно будет понять, насколько хорошо себя чувствуют шатуны и откуда идет звук. Это был Патрик, канал Globus Moto. Глеб, привет передай. Подписывайтесь на канал, ставим лайки, дизлайки. В чем наша ошибка, пишите в комментариях. Всем пока. Наша ошибка в том, что мы берем Ямаху на ремонт.